Я, как депутат Желтоводского городского совета Еребина Людмила Алексеевна, возглавляя простую частных предпринимателей, выношу предложение всем политическим партиям и общественным организациям обсудить со своими членами мое предложение. Я хочу за свои собственные деньги, если не хватит, попрошу предпринимателей отремонтировать память Ленина, обложить пленку. И вернуть его на место к 22 апреля. Потому что я считаю, что произошла ошибка, мы обидели прошлое поколение, мы обидели тех, кого принимали там в октября, в пионеры, в комсомол на площади. Люди это помнят, люди подходят. И учитывая такую сложившуюся тяжелую обстановку в нашей стране, я обращаюсь вот к новым к нашим представителям координационного совета, чтобы они обсудили эту возможность. И может быть наши пенсионеры порадуются. У них своя жизнь, у нас своя жизнь, нам надо строить дороги, делать улицы и так дальше. Вот я прошу мое предложение учесть и рассмотреть. И если возможно, до 22 апреля мы бы сделали эти работы, обложили бы плиточкой, потому что там плиты бетонные, ой, эти гранитные, они в аварийном состоянии прикручены, они там металлом. Вот сделать и вернуть памяти клейна на место.